царицею простился, в путь дорогу снарядился, и царица у окна села ждать его одна. Не видать милого друга, только видит, бьется вьюга, снег валится на поля, вся белешенька земля. Вот в сочельник в самый, в ночь, Бог дает царице дочь. Издалеча, наконец, воротился царь-отец. На него она взглянула, тяжелешенько вздохнула, восхищенья не снесла и к обедне умерла. Долго царь был неутешен, но как быть, и он был грешен. Год прошел, как сон пустой, царь женился на другой. Правду молвить молодица, уж и впрямь была царица. Высока, стройна, бела, и умом, и всем взяла. Но зато горда, ломлива, своенравна и ревнива. Ей в приданое дано было зеркальце одно. Свойство зеркальца имело, говорить оно умело. С ним одним она была добродушна, весела, с ним приветливо шутила и, красуясь, говорила. Свет мой зеркальце, скажи, да всю правду доложи. Я ль на свете всех милее, всех румяней и белее? Ты, конечно, спору нет, ты, царица, всех милее, всех румяней и белее. Но царевна молодая, тихомолком расцветая, между тем росла, росла, поднялась и расцвела. Белолица, черноброва, нраву кроткого такого. И жених сыскался ей, королевич Елисей. Яль, скажи мне всех милее, всех румяней и белее. Ты прекрасна, спору нет, но царевна всех милее, всех румяней и белее. Ах ты, мерзкое стекло! Это врешь ты мне назло? Но скажи, как можно ей быть во всем меня милее? Признаваться, всех я краше, обойди все царство наше. А царевна все же милее, все же румяней, белее. Thank you.
Где красавица-девица? Все скажу тебе. Она там в лесу стоит одна. Крепко связаны ей локти. Попадется зверю в когти, меньше будет ей терпеть, легче будет Дочка царская пропала. Тужит бедный царь по ней. Королевич Елисей, помолясь усердно Богу, отправляется в дорогу за красавицей душой, за невестой молодой. Терем прибирал, да хозяев поджидал. Кто же? Выйдь и покажися, с нами честно подружися. Коль ты старый человек, дядей будешь нам навек. Коли парень ты румяный,
братец будешь нам названный. Коль старушка, будь нам мать, так и станем величать. Коли красная девица, будь нам милая сестрица. А царевна молодая все в лесу, не скучно ей у семи богатырей. Перед утренней зарею братья дружною толпою выезжают погулять, серых уток пострелять. Расцвело, всех их семеро вошло. Старшая молвила ей: девица, знаешь, всем ты нам сестрица, всех нас семеро, тебя все мы любим. За себя взять тебя мы все бы рады, да нельзя. Так Бога ради, помири нас как-нибудь, одному женою будь, прочим, ласковой сестрою. Что ж качаешь головою? Аль отказываешь нам? Аль товар не покупцам? Ой, вы молодцы, честны, братцы вы мои родные. Коли лгу, пусть Бог велит не сойти живой мне с места. Как мне быть? Ведь я невеста. Для меня вы все равны, все удалы, все умны. Всех я вас люблю сердечно. Но другому я навечно отдана. Мне всех милей королевич Елисей. Спрос не грех, прости ты нас. Коли так, не заикнулся уж о том. Я не сержусь. Здравствуй, зеркальце. Скажи, да всю правду доложи. Я ль на свете всех милее, всех румяней и белее?
ты прекрасна, спору нет, но живет без всякой славы средь зеленые дубравы у семи богатырей та, что все ж тебя милей. Ты была любима,
и для милого хранима не досталось никому, только гробу одному. Дядь, скажи мне, всех милее, всех румянее и белее. Ты, царица, спору нет, ты на свете всех милее, всех румянее и белее. За невестою своей королевич Елисей между тем по свету скачет. Свет наш, солнышко, ты ходишь круглый год по небу, сводишь зиму с теплой весной, всех нас видишь под собой. Аль откажешь мне в ответе, не видала ли где на свете ты царевны молодой? Я жених ей. Свет ты мой, я царевны не видала, знать ее в живых уж нет. Разве месяц мой сосед где-нибудь ее довстретил или след ее заметил? Аль откажешь мне в ответе, не видал ли где на свете ты царевны молодой? Я жених ей. Братец мой, не видал я девы красной, но стороже я стою только в очередь мою. Без меня царевна, видно, пробежала. Как обидно! Погоди, об ней, быть может, ветер знает, он поможет. Ты к нему теперь ступай, не печалься же, прощай. Ветер, ветер, ты могуч, ты гоняешь стаи туч, ты волнуешь синее море, всюду веешь на просторе. Аль откажешь мне в ответе, не видал ли где на свете ты царевны молодой? Я жених ее! Постой! Там за речкой тихоструйной есть высокая гора, в ней глубокая нора. В той норе во тьме печальной гроб качается хрустальный на цепях между столбов. Не видать ищи следов круг того пустого места. В том гробу твоя невеста.
белее. Ты прекрасна, слова нет, но царевна все ж милее, все румянее, белее. Тоска взяла, и царица умерла. Лишь ее похоронили, свадьбу тотчас учинили, и с невестою своей обвенчался Елисей. С начала мира не видал такого пира.